свои по кругу, не слыша, в общем-то, друг друга. Я верю, что сегодня все будут услышаны. Через неделю здесь будет праздник Петра, Февронии, Ивана Купала, любви, про любовь. Наш осенний пленэр завершился дождем, акварелью с натуры размытым. Мы бежали с тобой в чей-то брошенный дом, в деревеньке какой-то забытой. Ты тогда мне сказал, что мечтаешь о том, как когда-нибудь, став знаменитым, хочешь выстроить здесь изумительный дом для себя и богемной элиты. Будет дом этот чем-то похож на музей, статуэтки, холсты, пианино, и стихи многочисленных знатных гостей будут часто звучать у камина. Голос твой шелестящим дождем в унисон завораживал. Я задремала, и привиделся мне удивительный сон, будто я в твоем доме бывала. Я увижу тебя, как оставшись один без певцов, музыкантов, поэтов, среди старых и новых громоздких картин подойдешь к одному из портретов. Потускнело от прожитых лет полотно, пыль покрыла роскошную раму. Ты вздохнешь, вспоминая, ну как же давно рисовал эту милую даму. Кем была эта женщина в доме твоем? Званой гостьей, хозяйкой, прислугой? Или с тобою по жизни шагая вдвоем незаметным, но преданным другом? Ей не нужен был дом, для нее и шалаш был дворцом рядом с другом любимым. Ну а ты тот роман, затянувшийся ваш, посчитал развлечением милым. И завыв от тоски, как затравленный зверь, ты щекою прижмешься к портрету. Без нее в счастье напрочь захлопнулась дверь. Ты всю жизнь любишь женщину эту. Я открыла глаза, дождь уже перестал. Лес и поле наполнились влагой. Ты в альбоме сыром мой портрет рисовал, торопливо склонясь над бумагой. Про любовь.